провели уже в 2018 году исследования по влиянию вот этого препарата на лечение различных заболеваний, таких как гепатит в осложненной форме B плюс D, дельта-агент. И второй вариант это был туберкулез. Вот на базе нашей фтизиатрии, НПО фтизиатрии. Естественно, мы достаточно долго ждали результатов, но все же, когда результаты появились, мы очень даже удивились, что он так хорошо действует. Курс по туберкулезу порядка 8-9 месяцев длился. Это длительный процесс, но туберкулез сам по себе очень долго лечится, даже если его можно вылечить. А у нас была группа людей, у которых множественная антибиотическая устойчивость была у туберкулеза. Это очень сложные ситуации. В некоторых случаях вообще приговор. Гепатит у нас длился, конечно, поменьше, но тоже месяца 4, наверное. Мы сейчас на данный момент его используем, да, как противовирусный. Вообще, по идее, у бетуклодина имеются еще свойства такие, как детоксикационные. Это за счет Ягеля. У него есть свойство противомикробное, небольшое, не сильное, да, антибиотическое, так скажем, свойство, да, это за счет усниновой кислоты, которая содержится в слоевищах лишайника, используемым нами. Но там концентрации низкие, поэтому тоже вряд ли оно поможет при инфекционном заболевании, если просто его использовать как лекарство. Кроме того, у него есть у бетулина свойство гепатопротекторное, то есть печень восстанавливает. Этот аппарат называется капсулятор. Значит, берем пустые капсулы, засыпаем. Теперь порошок подготовленный. Тоже засыпаем в емкость специальную, отведенную для этого. Можно приступать к капсулированию. Так, снимаем. Сейчас будет наполнение. Закрываем. Побочные эффекты. Мы стараемся регистрировать все моменты вот с этим связанные у людей, которые, так скажем, купил, пробовал и вот говорит, что у него что-то там было. Да? Это индивидуально. То есть так массово ни на кого одинаково не влияет. На будущее у нас есть планы по увеличению производства, чтобы действительно можно было уже, так скажем, за пределы нашего региона поставлять. На данный момент пытаемся вот на базе нашего ТОРа Кангаласского организовать производство, но там производство будет не полного цикла. Там будет производиться только порошок сам, да? А вот, например, капсулирование, упаковка, скорее всего, мы будем использовать либо контрактное производство,